Доброго вам времени суток. Украинская власть решила, что Украина много платит за энергоносители и что мы, украинцы, должны начинать эффективно осуществлять энергопотребление. И первое, что пришло ей в голову, это поднять тарифы для населения. Уже в мае украинцы получат коммунальные платежки с новыми повышенными тарифами. Поэтому сегодня особую актуальность для граждан приобретают вопросы, связанные с получением жилищной субсидии. Кому положено, как правильно рассчитать, куда обратиться за получением, какие документы предоставить и так далее и тому подобное. Украинское правительство заявляет, что любой гражданин Украины может оформить и получить субсидию. К тому же теперь получить коммунальную скидку будет проще. С 1 мая в Украине начинают действовать новые правила ее оформления. Все ограничения для оформления субсидий, действующие до 1 мая 2015 года, отменены. Теперь на нее могут рассчитывать все. И частные предприниматели, и нигде не работающие, и не имеющие никакого дохода, на субсидию могут претендовать и те, кто всего лишь арендует жилье, и даже те, кто владеет несколькими жилыми помещениями или несколькими автомобилями. Вот так. Всем дозволено иметь субсидию. Правда, в этом вседозвольном списке счастливых соискателей на право получения субсидий есть один и серьезный нюанс. Ее не смогут получить те, кто в течение года сделал хотя бы одну покупку на сумму, которая превышает 50 размеров прожиточного минимума или 58 тысяч гривен. При этом понимается все. И вещь, купленная в кредит, или рассрочку, и оплата услуг на такую сумму, и даже, например, и единоразовый взнос за квартиру в строящемся доме. Исключение из этого ограничения это покупка лекарств и оплата медицинских услуг. А еще вы не получите субсидию, если выяснится, что сдаете в аренду жилое помещение или его часть, работаете без оформления трудовых отношений или имеете доход от содержания скота и птицы. При этом органам, которые назначают субсидию, дано право проверять вас на предмет вашего соответствия получать эту самую субсидию. А вы этим органам должны все сообщать. Так что, если вы купили за прошедший год квартиру, машину, дачный домик или досрочно заплатили по кредиту, или держите кур и скотину, то назначение вам субсидий под большим вопросом. А это значит газ по 7 и свет по 4 для многих и многих украинцев. Между тем, украинское правительство выделило полмиллиарда гривен на 2015 год для того, чтобы мы, граждане Украины, могли более эффективно наладить свое энергопотребление. Полмиллиарда это аж по 11 гривен в год на каждого украинца. Тех, кто менял систему отопления или хотя бы утеплял фасад своего дома, это рассмешит, потому что они знают, сколько это стоит. А вот тех, кто это собирается сделать, такие цифры, скорее всего, расстроят и озадачат. Пока вот так украинское правительство решает, чтобы Украина становилась энергонезависимой, а мы, украинцы, начинали эффективно энергопотреблять. На этом все, и всего вам доброго.